Сегодня мы будем играть в Standoff 2. И я, наверное... Ой. Сейчас будем играть. Скинов у меня сильно много нету. Ну как сказать? Ну мне там, не знаю, 5 скинов вроде. 2, 4, не помню скина сколько. Не помню, короче. Это мое первое видео. Так. Смотрите, кто у меня есть. Если вы его знаете. Сейчас. Если вы его знаете. Вот он. Агатов. Знаете его? Знаете его? Вот. У меня 4 скина. Ну. Такие все. Плохие. Скажите. Так. Запись идет. Закладку. Я вернусь, когда запущу. Ну так вот. У меня там происходили технические шоколадки, конечно. Но ничего. Лагает. О. Ждем, пока отлагает. Отлагала, что ли? Надеюсь, сейчас отлагает, пожалуйста. О, спасибо. Да. Идеально просто. Ну ладно, все равно это разминка, пофиг. Сейчас. Так 9 куплю. Есть, попал. Сейчас буду вот так делать, оп, она обходит. По карте видно. Ага, обходит. Ой, лаги. What? Да. У меня немного лагает. Боссы. Так, что мне купить? О, фон. В принципе. Ой. Надо вблизи с этим бать. Понятно. Я же говорил, что вблизи он хорош. Ну, май, что я твой? Не говори со мной. На! 13 FPS. Ну, так может. Все, мы победили.
Поехали, поехали. Так. 1 килл есть. Но это второй. Хорошо, хорошо. Ну я свой класс. Хотя ладно. Мне это оружие нравится. Что? А вы заметили, что вот это? Вон двигается. Вы замечали это? Был бы один, замочил, отвлекся на двоих. Понятно. Что-то написали странное в чате, но вообще. Да уйди. В мое место. Все. Нет. Где? Ты крыс. Крысюк. Мелкий. Ладно, все. Дайте мою бомбу. Спасибо. Ау. Тебя там расстреливают? Ничего? Понятно. Куда? Я один. Понятно. Ну, конечно. Да. Я СВМ просто. Хочу моропел. Хочу моропел. Да. Есть. Я не могу проскользить. 2 килла самым. Там никого нет, понятно. Ой. Скилла у меня. Чао. Боже. Просто я 2 СВМ убил, честно говоря. Да. Королева света, конечно, это опасность. М40 ходить. Отойди. What? Тихо. Он заблагался. Опа. Это плохо. Меня убили. Я что, не туда пошел? Ладно. Опять М40. Я знаю. Да. Ай. Ну. Ага, понятно. Дайте мне хоть 1 кило сделать, алло. Тоже хочу поиграть. А не... Ё-моё.
Ну, понятно. Его бьют. Меня не оставит. Да, не оставит. Яйку. Яйку, яйку. Яйку. Нахрена так делать? Зам. Ау. Что? Ладно. Да. Лимончик, лимончик. У лимончика классный. О, спасибо. Спасибо. Вау. Я запланчил. У меня опять бомба. Буквально. Сейчас.
Пожалуйста. Как? Меньше. Это пипец. Настоящий пипец. А я спал с тобой. Не думай, что я твой. Говори со мной. Мы проиграли. А, выиграли. Наоборот. Planted. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Если бы ты меня слышал, ты бы... Он остановился. Смотри. Ну ты крыса. Ну ладно. Вообще,